Итак, сегодня мы разберем песню «Северный ветер». Это, в принципе, не такая уж и сложная песня. Начнем мы наш разбор со схемы перебора. Эта песня играется перебором восьмерка. То есть дергается четвертая струна, 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. Зажимается на шестом ладу вторая струна. И на седьмом ладу зажимается третья струна. Играем 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. После этого каждый аккорд проигрывается по два раза. То есть 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. После того, как проиграли на этом аккорде два круга, добавляем на восьмой лад четвертую струну. Опять играем 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. После того, как мы проиграли все это, мы добавляем на восьмой лад вторую струну. Добавляем мизинец. И играем той же самой системой. После того, как мы проиграли все эти три аккорда по два раза, мы убираем мизинец со второй струны восьмого лада и передвигаем все пальцы просто на один лад вперед. То есть у нас указательный палец становится на вторую струну пятого лада, средний палец ставится на третью струну шестого лада, и безымянный палец ставится на четвертую струну седьмого лада. И играем этот аккорд играем два раза. Вот. Ну и так, вся песня, в принципе, так и повторяется. Там вроде как бы, наподобие припева, там будет такой момент, когда каждый аккорд играется не по два раза, а по одному разу. То есть. Ну, все.